Всем привет! Снова я, Мудрый Дырил. Сегодня я буду играть в Супер 5. Так, опять гость. Так, опять ник создавать, что ли? Да, я в прошлый раз создавал. Вот так, вот так. Ну, мне ничего не получилось, не правильно. В смысле? Так, мы на это поменяем. Так. Вот так. В смысле? Все. Ну, все нормально. Нормальный никнейм. Ладно, начинаем. Собери драгоценные камни. Да все понятно, я уже это делал вне записи. Так, собираем. Типа вот так, вот так, вот так вот. Так. И шаты. И шелты, и шиты. Так, автоприцел. Ой, не понял, автоприцел. Смотрите, даже если сейчас вот так делать, все равно он умирает. Вроде в Бравле такого нету. Вот что он в смысле, как он умирает. Так, даже если вот кончиком. Как это скажите мне? На. В Бравле вот такого вроде нет. На. Победа, все. Так, что там дальше? Поздравляем, новая. Так, что там бесплатно? Подарки. Бесплатно. Ну, давай. Угу. 20 монет бесплатно. Угу. Один бокс. Ящик. Давай нажимаемся. Слушайте. Да. Так, это типа, наверное, шель, вот это вот, это так. Динамайт, Поль, Брок, Эль Прима. Вот так вот. Ну, вот так вот. Так, давайте играть. Начнем играть. Мало игроков в эту игру играет. Ну, нормально, наверное, будет. Ну, как вам зайдет, так и зайдет. Сегодня я выложу видео с обновой, если она сегодня будет, и если я и как я апну 9000 кубков. А это может не сегодня, просто смотри. Что такое говорит-то? Наверное, с телефоном что-то. Просто гемы зеленым сделали, а так они. Ну что это такое? Какой-то... Что это за бред? Я даже его толком не попадаю. Все, отвалите. Так, у меня 163 хп. Так, через 4 гема уже начнется отчет. Главное нам нормально их собрать. Да блин, что ты не нажимаешь? Бери гем. Ох ты, ё-моё.
А, меня убили, все. Просто все гемы. 6 кристаллов. Ну ладно, сейчас тогда. Первый взгляд. Ты нет. Давай. Да чё вы не можете, что ли? Просто нормально их убить. Блин, жму со всей силы. Давай, нормально. Да жми. Ну, короче, это полный. Что это за баг такой, что не могу... Вот я знаю такой баг в Бравле, типа ЗП. Что типа вплотную прешься прям. Ну, короче, мы проиграли. Наверное, больше не буду играть. Вот это непонятное. Что это значит? Мы проиграли. Поражен. Ну ладно, второй уровень. Продолжить назад. Так. Ладно, так, на этом закончим. Но... Блин, забыл. Так, да, можно. Так, в принципе, я подумала, эта картинка такая 2D-шная. Ну, в общем, если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Ну, всем удачи и пока.